Привет, Макс! Куда мы приехали, Максюшка? Пап! Не, мы приехали на море в этот раз. Да. Да, мы идем до моря? Вот папа. Вот наш папа, да. Сюда. Мы приехали сюда, да, в Юрмалу, гулять на море. Да, это глобус, который крутится такой. Вот, папа его завел, и он опять закрутился, да? Ну что, начинаем путь на море, Максюш? Пошли на море? Да! А, Мальчик побежал! Я смотрю, Да? Ну, давай обратно. Ура! Мы дошли до моря, Максюшка, да? охотку. Да, и много-много песочка. Вау! Максик сейчас будет копать на эскаваторе. Ну давай, поднимай. Классно, Макс. Я пою. Ты копаешь, да? Папа тебе помогает немножко, да? Ух ты! Ничего себе, какую вы ямку большую вырыли. Мне такого. Скоро будет все готово? Да. Ну, давайте, давайте. Так, папа строит домик для Максика машинки. Такой большой. Никуська помогает. Да. Никушка помогает его ломать. Да. Никуся корректирует, вносит свои изменения. Да. Сейчас сделаем гараж для машинки. Будем делать гараж для машинки? Ой, а кто у нас тут песочек поел, Никуська? Будем вытирать ротик? Макс и Ника на море. А здесь нету. У! Максик с Никой претендуют на большие машинки, да? Давай, детки, мне кажется, вам надо чуть-чуть подрасти, да? Так, тут папа с Максиком построили большую черепаху. Ух ты, какая красивая! Супер! Макс, это вы с папой строили? Да. Да, ты помогал папочке? Да. Очень красиво. А я домик. А ты домик построил? Супер. Ну, а сейчас у нас Никуська поедет. Давай, Никусяшка, аккуратненько. Опа. Супер. Мы идем искать большую черепаху? Нет. Да, пошли. Я не буду. Не будешь? Она такая большая, Максишка. Пошли, пошли. Буду. Тёш, мы нашли большую черепаху? Да. Вот она, да, такая громадная. Будем с ней фотографироваться тоже? Да? Я что, белый? Да? Ну, давай. Такая большая-большая. Я буду. Ну, давай, залезай наверх. Максюшка, ты забрался на большую черепаху? Да. Да? Тебе там удобно? Да. Классно? Не зря ее искали? А? Не зря ее искали? Да. Ну, Максюшка, как мы сегодня погуляли? Хорошо погуляли? Да? Сходили на море? Да? Черепашку построили? Да. До черепашки дошли? Да. Да, все было классно? Да. Да, супер. Ну, тогда будем прощаться? Да. А да, ребята, подписывайтесь на наш канал. А если
Натягал. Пишите комментарии и ставьте лайки. Да. Да, а тата!